Предупреждать должников по телефону решили судебные приставы. Теперь неплательщикам приходят СМС с величиной задолженности и полная информация о том, как ее погасить. Этот метод побуждения к исполнению обязательств уже приносит свои плоды. С февраля такая система оповещения действует по всей области. Неплательщикам приходят сообщения суммой долга, В смс указаны адрес сайта, на котором можно произвести оплату. Уже имеются определенные результаты по смс-сообщениям. Некоторые граждане обращаются в службу судебных приставов и погашают имеющуюся у них задолженность. Также мы рекомендуем должникам, чтобы они обращались после получения смс-сообщений незамедлительно по месту регистрации, во избежание к ним применения мер принудительного исполнения. В отделе судебных приставов с мобильным телефоном никто не сидит. Сообщения рассылаются автоматически без непосредственного участия служащих. Основными критериями отправки СМС-уведомлений должников являются тип должника (физическое лицо, в том числе индивидуальный предприниматель), сумма основного долга менее 100 тысяч рублей и производство должно находиться на исполнении не менее, не более двух месяцев. Номера телефонов приставы получают у операторов сотовой связи на основании сформированных запросов и в соответствии с соглашением. Как говорят сами сотрудники, СМС-рассылка пока одна из самых эффективных форм работы с должниками.